печалься. Надо уповать на Бога. Господь отвернулся от меня. Не дает дитяти на радость. Пусто на душе. Стена. Заблудился. Все стрелы в кабана повыпустил. Мимо. Любимый конь и тот сбросил. Господь снова оставил меня. А чего ж не принять? Горь пополам, полгоря. Господь. Я дровосек, топором живу. Да вот ужин, поди неказист для охотника. Ну, что Бог послал. Видать, твои дела идут неважно. На жизнь нам хватает. Мы на Бога уповаем. Да, хватает. Почему простецу так легко? Детей полон дом, а на утро краюха хлеба да крынка молока. Хватает. Приехали. Здесь я пешком. Спасибо за приют. Бывай. Бог в помощь тебе, охотник. Ну, поглядим, хватит ли тебе одного упования на Бога. Не надо. Не делай этого. Чего не надо? Что тебе? Странный какой-то. Писарь, пиши указ. Запретить продавать дрова в городе. А чем же топить-то будем, княже? Не помыться, не блина испечь. Ты у меня кто? Банщик? Нет, писарь, кажется. Так вот и пиши буковки-то, а то ведь кухари мне тоже нужны. Да, княже. Ну-ка, рыжик, поберегись. Да, не попал. Это не полено. Дровосек. Я слышал, в городе указ вышел. На базаре продавать дрова больше нельзя. Да как же город без дров-то? Бедняги. Не поесть, не помыться. Здоров ли князь-то? Что тебе до его здравия? О себе подумай. Его здравие, наше спокойствие. Если топор затупился, много ли дров нарубишь? Затупился, говоришь? Да ничего, мужики. Бог не оставит. Вон, а, красота какая! А, буду свистули резать и на базаре продавать. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Красиво. Ну, какая печуга. А еще синеньким. Сейчас покрасим. Подходи, честной народ! Кому свистули? Веселые, резные! Писарь, пиши-ка указ. Не продавать игрушки на базаре. Игрушки казнить! Да в чем нужда-то? Казнить
или не казнить. Моя воля. А вот платки расписные в петухах. Что ж, дровосек, чем же теперь жить-то будешь? Да пойду хоть в разносчики на базаре. Верую, Господь не оставит. Коль продать нельзя, а не подаришь ли мне сие диковины? Да забирай, с радостью. Не пропадать же добру. Тогда и я тебе дарю это серебро. Ух ты! Подходи, люди добрые, разбирай радость сию даром детям в первую очередь. Всех разносчиков на базаре в солдаты и без жалования. Вот теперь пусть порадуется. Твоя воля, князь. Но добром ли кончится? Не с мужиком ведь тягаться вздумал. Терпение Божие испытуешь. А ты мое, и оно кончилось. Ну что, домой? Домой. До завтра, мужики. Эх, горе-горюшка. Чай не разбойник. Своим трудом промышлял. Чем теперь кормить детушек-то буду? Жалования князь не дал. Словно на меня одного ополчился. В чем грех мой, Господи? Что не так делаю? Вразуми и помоги. Благодетель мой, храни тебя Господь. Подскажи, добрый человек, вот мне в ратный поход идти, а меча нет. Не одолжит ли кто на время? Я щедро отплачу. А возьми хоть мой. У нас мир сейчас. Я выстрогаю деревянный, пока не заметят. А как вскроется подлог? Обман это? Вдруг война? Содержание князь за службу не положил. Помрут с голода детки-то мои. А война случись, в бою меч добуду. Бог силушкой не обидел. Ну, коли так, держи. Уповай на Господа. Им и живу. Да где же ты? Ну, чудеса. Как настоящий. Самый заправдешный. Ой, как все это откроется. Велено тебе, служивый, завтра утром явиться к князю. Назначена казнь преступника. Он осмелился перечить воле княжеской. Да, и меч наточи поострее. Вот напасть-то! Да что же это? Да какой из меня палач? Не пойму я умом, что происходит. Господи, вразуми! Спаси и сохрани. Помилуй папу, Господи. Он добрый и веселый. И нас очень любит. И маму, конечно, и деду, и бабу. Спаси папочку, Господи, пожалуйста. И твой дядю тоже. Я не виновен. Я правду говорил. Помилуй, княже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Повинен смерти. Господи, на тебя уповай, пусть меч сей обратится в дерево, ибо я не виновен. Давай уже, не виновен.
Господи! Господи! Встань, писарь. Ух ты! Как же это? Ты же охотник. Да, я князь. Прости, дровосек, безумие мое. Вы оба свободны. Бог простит, и я прощаю, княже. Чудеса! Вот твой меч, добрый человек. Я возвращаю его. Он заслужил хорошую службу для всех. Нет выше Божьего суда! Ура! Слава Богу! Во веки веков! Поступить. Все очень просто, сынок. Я уповаю на Бога.